Хотите поржать? Итак, смотрите, что это. Ковчег спасения, да? Теперь сюда смотрите, это им же верующие должны добираться как-то. Вообще-то это город Керчь, сегодня 17 декабря 2019 года, среда. Адрес улицы Розы Люксембург, дом 21. Идет дождь, снег, ветер. Как должны люди ждать под дождем маршрутку? Правда, здесь должен быть остановочный павильон, лавочка, навес от дождя. Вот. Ну, понятно, что керченские власти это мрази. Это понятно. С этим никто не спорит, я даже это утверждаю, что керченские, крымские и даже кремлевские власти это мрази. Но что же церковь спасения? Какое вы спасение вы не можете добиться или своими силами сделать остановку для своих верующих? Какая вы нахрен ковчег спасения? Не, ну если вы собираетесь людей, чтобы стартануть отсюда просто, из этого города, из этой страны, это другое дело.